Ож, як ми обіцяли, у нас вже в студії гості. Сьогодні ми розмовляємо про те, що відбувається у мистецько-образотворчому просторі міста Харкова. У нас сьогодні в гостях Маргарита Жарова, директор Харківської обласної бібліотеки для юнацтва, Ольга Саєнко за відділом естетичного виховання організації дозвілля молоді також бібліотеки для юнацтва, та Дмитро Терновий, продюсер та актор театру на Жуках. Вітаю! Ми з вами сьогодні зустрілися з приводу того, що Харківська обласна бібліотека для юнацтва запроваджує разом із театрами Харкова театральні гостинні, і на цей раз до вас приєднався театр на Жуках. Тож хотілося б дізнатися, чим буде відрізнятися ця гостина від тих, що були б до неї. Ну і взагалі що можуть побачити відвідувачі театральної гостини. Ну можливо, зараз Маргариті слово. Слухаю вас. Наша библиотека продолжает работу над проектом Театральная гостиная. Очень интересный проект. Пользуется огромной популярностью наших читателей, жителей города Харькова. И уже не одна встреча состоялась на базе нашей библиотеки с театром оперы и балета, театр для детей и юношества был у нас в гостях с актерами и с директором театра. Вот после летнего периода, после каникул, мы возобновляем работу нашей театральной гостиной. Буквально несколько дней назад был актер театра Шевченко вместе с заведующей литературной частью. Популярность растет этого проекта. И, как мы знаем, в нашем городе есть не только государственные театры, пользующиеся огромной популярностью населения, но и прекрасные театры, которые очень известны далеко за пределами нашего города, и вообще в нашей стране и за рубежом. Это общественные театры, которые используют в своем направлении интересные подходы, новые проекты, творчество их необыкновенно интересно. И поэтому вот очередным гостем нашей театральной гостиной мы очень благодарны, пригласили, и они решили к нам прийти. Это театр на жуках. Поэтому мы театр, эту встречу завтра у нас mm -hmm. она произойдет, ожидаем. Уже много желающих были, которые хотят прийти, познакомиться с этим театром. Не все, это касается молодежи, школьников, студентов, имеют возможность и время посетить сам театр, потому что, скажем территориально находится не совсем в центре. Вот. Поэтому наша библиотека вот, есть такой площадкой для прекрасных творческих людей, знаменитостей наших, которые будут представлять свое искусство. Можно, Можно я, продолжу? я спросить для глядачей более детально, что можете пояснить театральная гостиная? Это, гостина. это встречи юнацтва с актерами, это какие-то мастер-классы или что Это, это все, то, что вы вот сейчас перечислили, это встреча с актерами, это мастер-класс, потому что некоторые актеры, присутствующие, рассказывающие о своем творчестве, буквально перевоплощаются и демонстрируют свое мастерство перед нашими читателями. Это и история театра, когда директор приходит и рассказывает. Это и современные события жизни театра. У нас не только учащиеся, у нас студенты театральных вузов, у нас просто взрослые люди, которым интересно, и многие открывают для себя такие вещи, даже ну, которые... Для них впервые. Ну, они это услышат, не только да. для читачив а, библиотеки, может быть Мы приглашаем кушин, так? всех, <coughs> конечно, пожалуйста, приходите, мы ждем с удовольствием, рады всем, кто будет нашим гостем. Ольга, Ольга я так отвечаю да, на хотим. вопрос, да. Само мероприятие будет проходить в форме неформального общения. Сначала мы немного расскажем об истории и деятельности театра, потом у всех будет возможность посмотреть трейлеры к спектаклям, которые были сняты самим театром. На мероприятие мы пригласили студентов Академии культуры и студентов Харьковского университета искусств имени Котлеровского. Дело в том, что заслуженный артист Украины, преподаватель, профессор кафедры актерского мастерства Лобанов Анатолий Петрович является другом и читателем нашей библиотеки. И он со своими студентами был в театре на Жуках, а вот завтра у них есть такая возможность пообщаться с продюсером театра Дмитрием Терновым лично. Я тоже ходила, была в театре на Жуках на спектакле «Ромео и Джульетта». Поделилась своими впечатлениями с коллегами. Они тоже изъявили желание и ходили на прощальный спектакль «Выбор» по пьесе Григория Горина «Забыть Герострата». Очень сожалели, что больше этого спектакля не будет в репертуаре театра. А, Дмитро, ну і два відразу питання до вас. Перше, почнемо з того, чому ви вирішили приєднатися до проєкту Театрального гостина», але потім все ж таки я запитаю, чому завершили питання виставу. Саме до продюсера. Так, питання саме до продюсера. Давайте почнемо з того, а чому. Чому вирішили приєднатися до проєкту. Доволі інтересна штука, тому що. Ну, библиотеки, они должны каким-то образом меняться. Вот то, что сейчас делают библиотеки юношества, это как раз, тот, это как раз попытки найти какие-то новые формы, потому что, видимо, старые, все-таки они уже каким-то образом отходят мы сами, ну я лично видел библиотеки, я видел библиотеки, допустим, как они были за рубежом. Это это просто очень удобное, очень комфортное место для работы и для действительно всяких встреч творческих в том числе. И вот я думаю, что эти формы, ну действительно нужно и внедрять и поддерживать каким-то образом. Поэтому мы согласились на это, нам это интересно. И для нас это, конечно же, еще одна возможность встретиться с какими-то новыми, новыми людьми, донести информацию. О том, что мы делаем. То есть здесь какой-то такой, мне кажется, общий интерес хороший есть. А... Выстава. Что с выстава? Ничего, просто это пришло время, когда нужно снимать какие-то спектакли. Это первый спектакль, который мы поставили. В этом году мы объявили в самом начале сезона, что мы. Прощаемся с тремя спектаклями из репертуара и делаем две новые работы, выпустим. У нас просто довольно, ну, у нас небольшой театр, но восемь спектаклей в репертуаре это ну, довольно ну, как бы много и, и сложно. К тому же, время идет, мы меняемся, каким-то образом растем, меняются взгляды на что-то. Опять же, время проходит, и спектакли. Люди, которые задействованы в спектаклях пятилетней давности, они там кто-то уезжает, какие-то появляются новые обстоятельства жизненные. Приходится как-то с этим считаться, мириться. И поэтому, да, часть спектаклей в этом сезоне мы, мы снимаем. В этом сезоне. Мы уже сняли вот, выбор по «Горе, но забыть Герострата» mm -hmm. и «Ехай по песне «На Садур. А вот Отыграли премьеры? Премьеры будут, мы над ними работаем. Mm -hmm. Будут, но я думаю, что, скорее всего, мы весной выпустим. А, що ж, що побачать глядачі завтра? Ну такий невеличкий. Давайте зробимо екскурс, обзор наприкінці нашої з вами бесіди для того, щоб наші телеглядачі все ж таки заохотились і пройшли завтра до Харківської обласної бібліотеки ліна. Ольга Івановна непосредственна готовила. Ми приглашаємо всіх узнати, сколько цікавого всього. много делает театр на жуках. Это э, очень много проектов. Они э, участвовали во многих фестивалях, э, выигрывали во многих. Э, очень интересный проект «Театральное окно в Европу». Ну, мне не хотелось бы полностью раскрывать. А, раз, завтра у 18 часа дня вибачайте 15-й годині у Харківській бібліотеці для юнацтва театральна гостина за участю театру на Жуках. Що ж, на жаль, ми з вами будемо прощатися вже. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у нас у гостях була Маргарита Жарова, директор Харківської обласної бібліотеки для юнацтва. Також у нас сьогодні на нашому червоному дивані була Ольга Саєнка за відділом естетичного виховання організації дозвілля молоді, яке, яке є частиною Харківської. Бібліотеки для юнацтва та Дмитро Терновий, продюсер та актор театру на жуках. А, дякую за те, що ви до нас сьогодні так зранку прийшли. Розповіли про те, що ви підготували для нашої молоді для а, всіх харків'ян. Що ж наразі ми будемо прощатися і прощатися із вами, ну і також О, із, із із глядачами, взагалі, тому що вже час на, наш ефірний на час вже вичерпано. Так, програму Харків онлайн продовжить денний блок о 12.30. Завтра в цій студії Навласова і Олександр Ботін у ранковому блоці. Ну а ми з Ольгою з вами прощаємось. Пам'ятайте, що все, що робить телеканал ОТБ, робить для вас із любов'ю. На все добре. Хай щастить!